мне шепчет: «Своевольный, что ты так уныл? Или о жизни прежней вольной тайно загрустил? Полно. Разве всплески речи сумрачных морей стоят самой краткой встречи с госпожой твоей? Так ли сердце бремя снимет голубой простор, как она, когда поднимет на тебя свой взор? Ты волен предаться гневу, коль она молчит, но покинуть королеву для вассала стыд». Погребенный здесь.